Являюсь обладателем автомобиля Лада. И на днях, недавно получил проблему со стуком в задних тормозных барабанах. Прошлым летом катался в Крым из своего Уральского края и на борту с собой вез 4 человек помимо меня. То есть в общей сложности было 5 взрослых человек, а также на каждого по сумке или 2 вещей. Ну, также набор инструментов, потому что я все-таки на Ладе ехал. В том, что пару раз приходилось очень хорошо оттормаживаться, и, видимо, из-за этого перегрел задние барабаны, и они стали эллипсом. И при наступлении холодных температур они начинали постукивать. В принципе, проблема решается вообще малыми средствами и очень быстро. Вы просто бьете, снимаете барабаны, смотрите, какой именно барабан у вас пришел в негодность, и меняете. Ну, желательно менять, конечно, все это в паре. Да, все-таки тормоза. Fucking